говорить с тем, что самое ценное на Земле – это человеческая жизнь. И часто она зависит от умений, навыков, знаний, которые помогают сделать правильный выбор, принять правильное решение для того, чтобы спасти себя и спасти жизни окружающих. Все эти навыки, умения ребенок должен получить на уроках ОБЖ. В нашей школе в 2019 году в рамках национального проекта образования, федерального проекта «Современная школа» среди первых 8 школ Псковской области открыт Центр цифрового и гуманитарного профиля «Точка роста». Мы получили новое оборудование для реализации предметных областей информатика, технология, основы безопасности жизнедеятельности. Наша школа получила оборудование для уроков ОБЖ. Это тренажер-имитатор для отработки навыков непрямого массажа сердца и искусственной вентиляции легких. Здесь даже 5 вариантов. Это манекен-тренажер для отработки навыков удаления инородного тела из верхних дыхательных путей. Далее у нас аптечка Кимс. Это аптечка автомобильная, набор бинтов, различных набор жгутов, от жгута самого обычного до жгута альфа и дозированного компрессионного. Кроме этого у нас 2 шины, набор имитаторов травм и повреждений. Вот здесь 18, можно показать 18 различных видов травм и поражений. От травмы кисти с частичной ампутацией, перелом основания черепа, перелом нижней челюсти и так далее. Вот. Кроме того, используется на уроках интерактивная панель. Как мы используем полученное оборудование? На начальном этапе на этом оборудовании отрабатываются какие-то элементарные действия. То есть это наложение повязки, наложение жгута, наложение шины, отработка непрямого массажа сердца, искусственной вентиляции легких, удаление инородного тела, вот, накладывание воротника при подозрении или переломе шейных позвонков, вот. Эвакуация. Затем идет решение ситуационных задач, ну, например, эвакуация из здания, действия при ДТП, когда пострадало несколько человек, при сдавливании во время стихийного бедствия, разрушения зданий, либо при обвалах, землетрясениях. Так, допустим, у нас есть повреждение. Ну, здесь у нас я нарисовал. Так, повязка накладывается, начинается и заканчивается обычно на самом узком месте кисти. Вот еще одна хитрость. Ее придумали наши бойцы во время Великой Отечественной войны. Вы знаете, что когда заканчивают бинтовать, там обычно разрезают или разрывают, потом перевязывают, но это требует сноровки, и не всегда это можно сразу сделать. Поэтому бойцы наши придумали очень интересный способ. Вот, они начинают бинтовать себя или товарища, оставляют вот такой хвостик, вот, потом я покажу, как им пользоваться. И вот мы начинаем бинтовать. Получается.
Так, мы сейчас изучаем тему, связанную с различными катастрофами. Что мы с вами изучили? Землетрясения, вулканы, оползни, обвалы. Во время вот таких катаклизмов часто случаются травмы. Это переломы и сдавливание. Вот сегодня мы сейчас как раз и рассмотрим с вами, как надо действовать при сдавливании. Вспомним. Это ситуационная задача. Вот у нас есть пострадавший. Находится конечность, нога в сдавленном состоянии больше часа. Куда? Раз, два, три. Вы спасатели. Пожалуйста, действуйте. Первым делом нам нужно наложить жгут. Так, что нужно первое сделать? Жгут, не снимая то, что придавливает ногу. Верно. Да, как это? Чтобы поднимать ногу, да? Не нужно снимать это. Ну что, давай. Засунем. Мы с вами говорили, почему нельзя сразу выбирать предмет, который сдавливает. Прилив крови. Это очень опасно. Так, Теперь мы должны медленно снять то, что придавливает снимаем. ногу. И Предмет который ставить. обрать это все в самом узком месте. Скажите, повязка должна быть какая? Слабенькая или тугая? Тугая. Тугая повязка. Так. Бинтуем туго. Хвостик оставьте. Немножко другую сторону. Так, туго бинтуем. Так. Теперь мы должны снять жгут и наложить шину. Молодцы. Сделали все правильно. Пострадавший будет жить. Итак, такая ситуация. Произошло дорожно-транспортное происшествие. 3 пострадавших. У первого пострадавшего отсутствует пульс, дыхание, сердцебиение. Второй, видно, травма головы. И третий, травма руки. Итак, ваши действия. Кто проводит? Так, приступить к сердечно-легочной реанимации. Приступить к оказанию первой медицинской помощи. Комментируем. Так, у него кровь в шее, износ, значит это перелом основания черепа. Фиксируем шею. Дальше не трогаем до приема скорой. Здесь повреждение конечности. Фиксируем.
Так, и посмотрим, что у нас с травмой руки. Аппарат позволяет проверять правильное положение головы, правильное действие, нормальный объем воздуха, вдуваемое. Вот. При очень сильном нажатии показывает перелом ребер. Вот. И можно использовать 4 различных режима. При выполнении упражнения либо одним человеком, либо 2. Разными стандартами, нашими и в странах ЕС. Следующая ситуация. Возгорание. Вы находитесь в кабинете химии, возгорание в мастерской. Итак, пожалуйста, Настя, вы видите класс наиболее безопасный способ здания. Выходим из кабинета. Мастерская у нас находится у того черного выхода, чтобы, значит, безопасно выйдем через первый выход. Данное оборудование позволяет проводить современные практикоориентированные уроки, максимально приближенные к реальным ситуациям.